Пару слов о трусах. Вот такие трусики у нас теперь есть. Спасибо тебе за трусы, я полтора месяца в одних был. Все под открытым небом, безобразно. Там просто живут люди, которые знают только русский язык. И паводок начался во многих регионах России. Кошмар. Тут вообще потоп. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут як і завжди ми маємо розтоптати нашого ворога, не дати можливості йому сіяти паніку і псо проти нас. Ну і звісно, розкажемо, де знову і чому нашим ворогам стало боляче. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І не забувайте донатити на кращих із кращих. Ми продовжуємо наш збір, крихітний збір. На 220 тисяч на відновлення транспорту та техніки для наших підрозділів, які вийшли із Курщини, їм украй важливо повернути мобільність для своєї роботи. Тож слухайте нас, дивіться і шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Олена, ну що ти кажеш? Ну в Росії теж є патріоти. Їм так болять проблеми. СВОшників бувають несправедливості, але ж не скрізь пе, друзі мої, в мене є на кожен контраргумент ще одна додаткова історія. Он в Луганську на звалті знайшли все необхідне для бійців СВО. Тільки їм нічого не передали оцю гуманітарочку, все просто викинули крісла, колісні, каремати, спальники все новеньке, але раптом воно не доїхало до фронту. Це що ж, хтось просто не хотів допомагати російським бійцям? Їжа, антисептики все викинули до бійців. Не дійшло. Хоча з іншого боку, ми з вами бачили історії, коли назвал ці ховають і самих і свошників. Може, вся ця гуманітарка просто чекає, чекає свого часу і саме свого. Свой лоштак. Да, вот так вот валяется гуманитарная помощь, которую привозят. Все под открытым небом. безобразно. Ну, пожалуйста. А еще говорю, да, симулятор, что знакомы. Хоча все ж таки ні деяка гуманітарочка таки до СВОшників доїжджає. Ой, прости, господи, різну потвору. Ми вам показуємо із перебріка. Але що вже поробиш? У нас така робота. Знаєте, що піднімає настрій російським солдатикам, солдафончикам на фронті і навіть рятує життя. Це трусішки. Трусішки із веселенькими забарвленнями від волонтерів. Їх привезли цілими ящиками. Сучи з усього більше, окрім як чистого спіднього і свошникам нічого не потрібно. Річ кажуть військові настільки важлива і потрібна, що. В ній можна і півтора місяці без зміни провести і всі тягути військового життя витримати. Я вже не знаю, що вони самі свої трусики розглядають, чи одне одному показують і піднімають настрій, але ніщо так не дивує, як простота буденного життя росіянина. Одна пара на півтора місяці. Пару слов о трусах. Наша швейная группа занимается различными вещами, но самое главное у нас направление – это шитье фронтовых трусов. Шикарных. Значит, смотрите, мы шьем вот такие вот тоненькие хэбэшные трусишки. И в данный момент вот холодно на улице, востребованы очень вот такие фланелевые трусы и еще самое главное, что именно в такой расцветке, в прикольной, потому что пацанам настолько тяжело морально, когда они открывают, вот, допустим, наши, нашу гуманитарную помощь и видят вот такие вот рисунки, душа аж радуется, да? Начинают смеяться, начинают улыбаться, немножко настроение поднимается. Как-то я захожу в подвальный госпиталь, и ну, полутемное такое помещение, издалека Мальчик кричит, говорит, мамуля, приехал, у него такой позывной мамуля и говорит, Мамуль, спасибо тебе за трусы, Я полтора месяца в одних был, если б не они, я бы не выдержал. Хоча до речі, такі яскравенькі з малюночками трусішки дістаються далеко не всім своошникам. Там нас сьогодні таке, знаєте, російська анті Вікторія Сікрет вийшла. СВОшники інші отримали теж гуманітарку, гуманітарні труси. Червоні огромні сімейки. Червоні, може, це для сексуальних утів? Кажуть, що будуть в них ходити на ранкову розминочку, бо це, наче, луч Свята в їхньому темному царстві чорні трусіля. СВОшники, які змінюють їх раз на півтора місяці в червоних трусілях. Здається, ми, друзі, за цю війну бачили вже все. вот, вот такі трусики. У нас теперь есть. Мы в них выходим на утреннюю зарядку. Нет, реально, всем очень понравились. Просто это такой луч даже света, я бы сказал. В общем, правильного красного цвета и света. В нашем царстве. Сыром. Вот. Но здесь, видите, все военные ходят с начищенными ботинками и в таких трусиках. Ну, і коли нічого не вийшло із окупацією і поневоленням України. Якщо тут пропало все і зробити з нас хороших росіян не виходить, то берись за інші країни. Приготуватись Молдові, хоча їх атакують Росіяни вже давним-давно. Он розповідаючи про таке собі політичне найманство, мовляв, в тій країні, яка колись теж була дружньою своєю частиною великої родини. Окупованих фактично країн там нині на меті стоїть одне єдине завдання: іскрініть все русське і язик, в тому числі. Вам нічого це не нагадує Русський язик, переслідування українці. Мовляв, зараз і Молдову хочуть роз'єднати, від'єднати, викорінити все російське і вони мають цього не допустити. Одним словом, дорогі. Улюблені мешканці Молдови, дивіться на нас, слухайте російську пропаганду, Робіть висновки, бо далі вони займуться впритул. вами. Звісно, політичні найомники, які сьогодні в постсовєтських країнах, руководять країнами, да вот так примірка Молдові да Майя санду у них стоїть задача, за принципі, получають зарплату, в тому числі і уничтоження. языка общения, да? Переход на другой язык общения, потому что им не нужно, чтобы нас ничего объединяло. И они очень хорошо, планомерно к этому идут. Надо признать, что это работа не сегодняшнего дня. Это работа, по сути, которая планомерно уже делается там, более 30 лет. Сегодня то, что происходит в э, постсоветских странах, включая э, Молдову, где там, закрываются русские школы, где, допустим, у нас есть Гагаузская автономия, да, где руководит э, представитель нашей партии, там просто живут люди, которые знают только русский язык. И несмотря на это, там в школах уменьшается количество уроков русского языка. То есть, ну, делаются абсолютно абсурдные вещи, которые, как сказать, ничего общего не имеют с, скажем так, с нормальными отношениями, с логикой и с правильным поведением. Ну і моє улюблене, Росія потрошки перетворюється у Венецію, тільки на тому сенсі, що успішне, красиве туристичне місто. Ні, просто російські регіони знову йдуть під воду. Чому я кажу знову? Та тому що минулого року ми з вами присвятили просто десятки випусків, насолоджуєтесь, насолоджуючись кадрами, як велика вода топила Росію, Росіян зносила будинки. І здавалося б, зробіть висновки, побудуйте дамби, системи безпеки, зробіть щось, щоб це не повторилося цього року. Але ж ні, всі гроші пішли на війну. А тому місцеві мирні мешканці Башкірії, Оренбурзької області, Самарської чи вже попливли. Минулий рік нічому владу не навчив. Тож цього року вони вирішили все повторити. І паводок начався во многих регіонах Росії. То під Оренбурзьку область, Самарську область. Курганскую, Челябинскую. И это только начало. А ситуация уже выходит из-под контроля. И самое грустное во всей этой ситуации, что 24 год, когда топило 39 регионов по всей России, ничему не научили. Вон, топит нас, топит. Спасите нас там, коровы у меня мычат. Мычат, они не пошли, нас не слушают. март, и те противопаводковые мероприятия, которые проводились в советское время ежегодно, по всем фактам не были проведены. На примере Самарской области хочу сказать, что нам на уровне правительства пообещали водоналивные дамбы, как временные меры, которые затормозят какой-то уровень воды. Их и то у нас до сих пор нет. В конце февраля прошли комиссии, по чрезвычайным ситуациям. И я уверен, что очень многие главы районов, чиновники отчитались, что все готово и к паводкам, и к пожарам. Но на деле мы видим совершенно другое. Мы прошли кучу инстанций от местного уровня до федерального. И везде нам говорили, что мы только рекомендуем. А кто же будет контролировать выполнение всех этих мер? И, кстати, вопрос. Сбросы водохранилищ кто контролирует? От уровня сброса очень зависит количество воды, которая приходит в населенные пункты. И я считаю, что вся ответственность за те затопления, за тот ущерб, который снова вынуждены нести жители, лежит полностью на главах районов, на губернаторах. Давайте уже наконец спросим с них, давайте объединяться. А если они не справляются со своими обязанностями, то пусть освободят свои места для тех представителей из народа, которые не допустят такого бардака. уровень воды, конечно, хорош. Уже сейчас уже и большие сюда не пройдут. Улица Декабристов в районе бывшей мебельной фабрики. Здесь вот затор стал. И вода обходит затор по дороге.

Всем привет! Вот это новое кладбище. Вот это автодром. Тут вообще потоп. Бурная горная река. Вот это кольцо на городок. Ну і за офіційною інформацією, майже не лишилось українських підрозділів на території Курщини, але двоє про це все ще не знають. Про це не знає Трамп, який розповідає, що це скільки часу, вже понад тиждень, декілька тисяч українських військових в оточенні. Розвідка американська каже, що оточення немає. А Трамп каже: Я відчуваю, що з тим відчуттям є, і Путін да. есть мальчики, ну, если вы нас спросите, вы же такой миротворец, конечно же, мы их пощадим. При том, в том, что чего точно не мают, знаете, и сами пропагандисты. Только их так одному-одному перепытать. Вы что же это считаете, господин, что нет никакого окружения, что Трамп лжет? Да что вы что, вы нет. Если надо будет, то мы и наших в окружении отдадим. Тобто, вы уявите себе, что Трамп поставил в такое становище незручное даже российских пропагандистов, которые брешут 24 на 7. Но сейчас, даже сейчас им как-то неловко это делать пытается создать информационный фон э, миротворца. Он показывает, что объективные данные, которые существуют у американского президента, тут, мне кажется, еще очень важный момент, понеслись фейки о том, что нет никакого окружения, что на самом деле это какая-то попытка разыграть какой-то спектакль. Смотрите, вы хотите сказать, что, ну, те, кто пытаются этот, эту дезу скинуть, по-другому никак не могу это назвать, то есть Президент Соединенных Штатов Америки, который публично говорит об окружении украинских войск, который обладает объективными данными американской разведки, что такое американская разведка, я думаю, Иван Павлович не даст соврать, да? Будет на весь мир пытаться создать какой-то фейк по поводу окружения, и потом наш президент, понимая, как это внутри наше общество будет это воспринимать, говорит, что в принципе мы к этому готовы, но нужен объективный приказ. Что делает Трамп? Он на фоне вот этого дипломатического торга и достаточно жесткого давления на нацистский режим в Киеве пытается выставить себя как человек, который может уговорить, попросить нашего президента проявить милосердие. Что он послушается его. В данном случае, мне кажется, и то, как ответил Владимир Владимирович: в данном случае, на мой взгляд, абсолютно филигранная история про ну, настоящий шах и мат Зеленскому. Почему? Потому что если Зеленский или кто-то другой, ну, согласно слишком, резолюции Зеленскому, да, отдаст нет. этот указ, он фактически сделает так, как сказал президент. Если он этого не сделает, то давайте прямо скажем, уничтожение этой группировки, ну и большое количество на смертей его... будет на его совести. То есть э, вот то, что хотел сделать Трамп и показать себя миротворцем, помогло на самом деле в очередной раз продемонстрировать всю сущность киевского режима в лице Зеленского. Но ну, а наш президент, на мой взгляд, Дал слово, но, как мы знаем, у этого обещания очень гуманистического настроя есть срок давности, срок годности. Если срок годности истек, мы знаем, кто ответственен mm -hmm. за эту трагедию. Семей, которые на Украине потеряют, собственно, своих мужей, сыновей и братьев. Я занимательная арифметика по поводу как раз потенциала, то, что вы сказали. В 2023 году, на который пришелся пик информационной кампании русофобской по поводу угрозы из России, mm -hmm. в Бундесвер записалось на военную службу 18 тысяч человек. Я сейчас не буду говорить, много это или мало в контексте Германии и так далее, но математика в другом самое интересное. В течение 6 следующих месяцев 5 тысяч из этих 18 покинули военную службу понимая, читая вот эти газеты по поводу возможного конфликта с Россией, что придется по-настоящему воевать и так далее, европейское общество настолько давно находится в состоянии комфорта, настолько забыли они, что такое действительно реальная угроза, что даже те люди, это очень важно, которые уже сейчас являются частью Бундесфера, не знаю, французского контингента какого угодно и так далее, понимая, с какой армией и с какой силой им придется в случае конфликта с Россией сталкиваться, Предпочитання що зітрьосотніцев уже... і немає, звісно, більш безглуздішої справи аніж йти воювати за Росію на СВО. По перше, про це пожалкували тисячі і тисячі семих росіян, але їх як відомо не шкода нікому. А от громадяни інших країн так хочеться спитати: ну як ти дуранико потрапив в таку ситуацію? Он громадянин Азербайджану, який втратив на СВО. Пальці рук і ніг ніяк тепер не може отримати російський паспорт. Тільки зачекайте. Росіяни розповідають, що вони на СВО захищають родину. Рускагаварящих Донбаса виступають проти нацизму. А що там робив громадянин Азербайджану? Він кого там захищав? Чи просто паспорт хотів отримати, чи просто дідіжок йому захотілося? Але річ навіть не в тім. Він нічого не може отримати. Росія на нього дивиться. І думає, на що нам ще один інвалід не хочемо, фу, не треба. І через це він тепер думає повертатися на батьківщину до Азербайджану. А в Азербайджані все із найманством дуже і дуже суворо. Там його загрожує до восьми років за гратами. От і вийшло, що Росія яка, щось обіцяла, тепер нічого не дає. Ну а додому шляхи відрізані. І Ішом ви не сумнівалися, так чи інакше? Саме СВО. Буде мати такі ж наслідки для всіх, хто зі сторони Російської Федерації пішов вбивати, заробляти, гвалтувати. Росія відмовиться і від них, їх обов'язково, буде чекати тюрма. Був і є громадянин Я підписав контракт, поїхав на війну, і ось 16 ноября мене так розібрали з мінометом. И начало декабря питерские власти, там УВМС, там миграционная, в прямом смысле издеваются, что, что типа на следующей неделе принесем тебе российский паспорт, на другой неделе они никак не могут принести. И насчет паспорта мне нужно, чтобы вот здесь доктора могли мне дать категорию инвалидности. И в части у меня просят паспорт, чтобы там, ну, за медали, за Ветерам войны, военных действий мне, чтобы документы все выдали. Вот, пожалуйста, возьмите за это дело. Я вам обращаюсь, как командующему. потому что ваш указывал, что иностранным гражданам без всяких препятствий выдать гражданство России. Он вот уже третий месяц заканчивается, они издеваются со мной. Вот мне одно интересно. Сейчас вот власти, которые сидят здесь в Санкт-Петербурге, они видели вообще по любое как ну как это бывает? Я своих бойцов не вытаскивал за то, что сейчас вот э, за меня вот такие неуважения делали или за какую-то букву они зацеплялись. Вообще-то когда я шел в боевые, так скажем, задачи, когда я подписывал контракт, это всем всем было известно, что я не гражданин России, я гражданин своей страны Азербайджан. Вот сейчас зачем такие неуважения? Я это просто тупо не могу понять. Вот мне очень интересно, им не действует, вот, таким людям не действует указ президента, что никакие препятствия не были. У меня нет пальца на руках, у меня нет ноги на ногах. Я что, просто так зря все это терял, тупо зря терял, что ли? Кто вернет назад мое здоровье, никто не сможет это вернуть. Я потому что знал, что когда даже меня раненым нашли, я знал, что это не зря я потерял свои ноги и пальцы. Я знал, что за правду потерял. Я даже был готов потерять за правду, свою жизнь хотел потерять. Для меня это не было, ну, такая зна там, я не ценил. На що нам лишається сподіватися, це що велика вода віднесе абсолютно і змиє всі російські регіони. Так і поговоримо нашого ворога. Ще сподіваємося, що далі буде більше прекрасних красивих кадрів того, як росіянчики будуть бігати, плакати і, звісно, просити Путіна урятувати їх від води. На цьому друзі, ми будемо завершувати. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курванова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, не йдіть без донату. На Збройні Сили України посилання в описі до нашого ефіру. І пам'ятайте, що кожна ваша гривня украй важлива для посилення нашої армії. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!